Теперь пройдемся по препаратам, которые часто используются от кашля, как хотите, любой предлог используйте. Итак, антибиотики, кортикостероиды. Ну, первую базу мы уже с вами точно знаем, ученые, да, что антибиотики, конечно же, неэффективны при вирусных инфекциях, и поводом для назначения их будет являться предполагаемая или подтвержденная бактериальная инфекция. Точка. При вирусных инфекциях никогда. Что касается пероральных кортикостероидов, да, они могут использоваться, и их место при крупе. Причем не просто круп, а умеренный или тяжелый круп. И именно в такой ситуации глюкокортикостероиды могут сокращать длительность заболевания, снижать тяжесть этого заболевания. Но важный момент, что все исследования по крупу и кортикостероидам, они производились в стационаре. Соответственно, у нас нет ни единого доказательства какого-то улучшения и позитивного влияния на состояние пациента, ребенка в данной ситуации, если у пациента легкая степень тяжести этого крупа. Что касается ингаляционных кортикостероидов, также они используются в ряде случаев, но также существуют риски побочных эффектов, и в большинстве случаев, конечно же, это совершенно излишне.